Друзья, всем привет! Мы в Мурманск летим. Вы на канале Виктора Пи. Если вы еще не подписались, то знаете, что сделать? Подпишитесь обязательно, лайк поставьте, комментарий напишите, хотя бы просто «Привет, Виктор Пи». Я вам обязательно отвечу. Нужно поднимать активность. Да, ребят? Ой, сделал я ласточку. Мы в Мурманск летим, а потом едем в Никель. Поселок городского типа Никель. И там устроим жаришку. Баскет 3х3, сапы. Я вставать не буду, потому что у меня нет плавок. Но я в шубе, вы помните, да, об этом? Все, погнали. Сфоткал? А сейчас сфоткал? Привет, Мурманск! Знаете, да, к чему это отсылка? Все герои моего влога так приветствуют города, в которые прилетают. Вам не кажется, что в любой город, куда мы с вами, дорогие подписчики, прилетаем, классная погода? По-моему, это офигенно. Че, сейчас на автобусе 2 часа и приедем в Никель. У нас пит-стоп в Мурманске, и мы решили попить кофе. И как вы думаете, куда мы пришли? Ну, конечно. Вот такая вечеринка. А, кстати, какая ваша любимая кофейня? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Мне Маврик Бамбл на апельсиновом. Не фреше и не на молоке, а на апельсиновом соке. Не, можно на обычном соке? Не, нет. Нам не на соке, но не на фреше. Объяснил, как смог. А вы какой любите кофе? Государственная граница. Норвегия, Россия, Виктор Пи. Да! Он вышел из лесу, оформил. Спасибо, подписчики. Подписчики, спасибо, поставьте лайк. Не повторяйте, пожалуйста, если у вас небольшая машина. Вот. Это город Никель, Северный ветер 2023. Увидитесь завтра на фестивале. Погнали, guys и girls и my friends, подписчики, поставьте лайк. Я вылез из машины, и сегодня у нас первый день фестиваля Северный ветер 2023. Иду со своим личным фотографом Шамфото, лучший спортивный фотограф в России. У нас будет в программе фестиваля баскетбол 3х3, баскетбольные всякие конкурсы для зрителей. И самое главное, что мы сделаем невозможное. Мы будем кататься на сапах и сделаем на сапах тоже баскетбольные челленджи. Вы представляете? Будет круто. Кто знает, что вот это было? Пинтачить. Я знаю только теребонькать. Будет насыщенно. Чатыр-чатыр. Вау, вы такой красивый молодой человек. Спасибо. Погода так себе, но из какой только передряги мы не выходили. Друзья, оцените по 10-бальной шкале мусорки, как оформлено. Здесь можно будет научиться фотографиям. А знаете у кого? У нас в Мурманске есть своя Яндекс доставка. Да, привезли человечка. Кстати, он снимает лучшие влоги для Виктора Пи. Это Рус Крамер. Это Илья Трифонов, звезда Матч ТВ. А это Сапы. А это станция водных активностей. А что я вам дальше хочу сказать? Видите кольцо, которое мы будем устраивать конкурсы. Вот. Кто попадет с Сапа в кольцо, тот получит приз от Виктора. This is our location. Представляете? Сам вчера все двигал здесь. Ты только положи как-нибудь под углом, чтобы... Вот, помогали мне никто. Вот. Сам все придумал. Вот, это у нас будет зона детского баскетбола.
конкурсная зона и зона турнира, если в такую погоду кто-то вообще приедет. Если никто не приедет, мы будем играть в своей компании, вот, и все равно круто проведем время. А вы по-другому что-то думали? Будет как-то там... Друзья, мы не дождались этого стритбола, и мы с Олей вышли в открытое озеро на сапах. Оцените технику по 10-бальной шкале. А, я не представил вас? Да я на баскетбольной площадке вас представил. Да чё, представляете, это Оля Фролкина, ё-моё! Серебряный призер Олимпиады, 3×3. Теперь и игрок, еще МБА, мы с ней одноклубники. Что может быть лучше? Устроим крутой праздник здесь, надеюсь. Вот, Олька, кайф. Тебе нравится хоть? Да я в восторге. Вода холодная, страх упасть, да, держит меня на плаву. Поняли? Самое важное в спорте — это страх. Если его преодолел, ты победил. Пам-пам. Это восхитительно прекрасно, у меня немножко дрожат ноги. Да звук не пишется. Просто улыбайся. Ну хорошо, могу. Вот, посмотри сюда. Ребят, чтобы провести хороший турнир, нужно сначала сделать разметку. Но главное правило: если хочешь сделать хорошо, делай сам. Ну, либо чтобы это делала хотя бы рукастая девушка. А мы тут просто помощь. А знаете, вот если ты хорошо работаешь, то ты получаешь вознаграждение в виде шаурмы у Ольги Фролкиной. Сейчас покажу, что у нас получилось с площадкой. Ну все четко вроде. Нормально, да? Своими руками-то... Теперь я хожу и отгоняю всех, чтобы на линии наступали. Народ подтягивается. Сейчас проведу для них мастер-класс. Как вы думаете, получится у меня? И саундтреки. Это я музыку такую скачал. Угадайте, что за трек? Баскетбольную стойку. И восьмерочку, поехали. Да, сейчас мы перейдем к переводу. Сначала просто поводим мяч. Кто умеет водить мяч? Начинаем. Правой рукой только водим. Баскетбол. Провел мастер-класс, начали играть турнир, но дождь, вы понимаете, да? Вам не кажется, что в любой город, куда мы с вами, дорогие подписчики, прилетаем, классная погода? Еще лютые болельщики и любители баскетбола немного бросают на кольце, но чтобы не было каких-то травм, мы приостановили пока турнир, ждем хотя бы, чтобы дождь закончился. Погодные условия нас подводят, но мы не отчаиваемся. Ребят, провели турнир в дождь. Победителя команда Backstreet Boys. Я им спел гимн МБА, вы знаете, да? Песню I Want It That Way. Дождь продолжается. Ребят, мы не остановимся. Сейчас будет мастер-класс от Оли Фролкиной. Она сказала, я шутер. Джамаран тоже шутер, да? Вот, Оля прирожденный снайпер. И мы сейчас будем отрабатывать бросок. Вы не представляете, как я рад. Потому что я бросать не умею. Кто первый раз вообще знает, как правильно по технике мы бросаем? Никто? Я не знаю, как. Как нас учили в школе вообще? Угол под 90 градусов, и нам сказали, когда вы начинаете, идете на бросок, здесь должна стоять шоколадка, Аленка, и она не должна сломаться. То есть вы должны держать вот этот угол и выбрасывать аккуратненько. Попробуйте все с места. И ножками, и ручками вместе выбрасываем.
Мы с Олей, ладно, Оля провела мастер-класс, я даже участвовал в конкурсах, и победители выиграли от нас мячи с автографами. Мячи насквозь мокрые, мы все мокрые, но счастливые. Я вообще как-то... Либо я замерз, либо я обгорел. Напишите в комментариях, что я сделал. Второй день фестиваля, и он начинается опять с сапсерфинга. Но самое страшное, что на нем будет йога. Помолитесь за меня. Оль, ну как тебе в никеле-то? Второй день, мы опять очень активны. Ну, я всю ночь молилась солнцу, потому что вчера было очень-очень грустно. А почему ты вчера не помолилась? Кто знал? Окей, Почему ты не помолился? я не умею. Наше общее дело. Это наше общее. Ладно, как тебе наше дело? Как тебе вообще вот такая есть поездка крутая? Да, я просто в прекрасном настроении здесь все время. Очень много кушаю, потому что здесь свежий воздух. Ты очень много Замечательно. тренируешься. Да. Вот, ребят, знаете, почему Оля серебряный медалист Олимпиады и настоящий профессионал? Даже во время САП-фестиваля, с фестиваля «Северный ветер», Оля с инструктором по йоге Юлей тренируются. Оль, получается, даже на отдыхе тренируешься? Естественно. Что еще нас ждет сегодня? Турнир какой-то? По баскетболу 3 на 3? 4 игры, ребята, 4! Я не знаю, как их пережить. Их надо проиграть. Ой, поиграть. Да. Мы на йогу. Оцените мои шорты, как обычно. Почему-то вы не пишете оценки. Какие ноги! Мы сейчас будем отрабатывать вот этот элемент на сапах. Вот. Посмотрите обязательно. Под девизом «Вставай на сап и будешь успешен». Так, сейчас я беру в руку весло. И у нас разминочка сначала перед сапами. Ключица налево. Вдох полкруга направо. Нас 4, и мы в тельняшках. Что происходит? Я сейчас буду заниматься йогой на сапе. Вы представляете это вообще? Мне нужно встать, во-первых. Это первая опция. Встать. Что вы думаете по поводу этого? Нет. Я встал. Пока я просто встал. Какая грация, какая амплитуда. Что сказать, я лишился девственности и позанимался йогой на сапах. Девственности в этом деле, конечно. Пора делать дальше дела. Попробовал все по чуть-чуть. Настоящий P.P. профессионал. Тренер Юля, ну скажите, я хоть что-нибудь могу? Ты космос. Очень круто. Большие надежды подаешь. Мне кажется, можно переквалифицироваться в случае чего. Я большой и подаю большие надежды. Так Ну, точно. для меня победа, что я, когда собаку мордой вверх делал и вниз, и все вот этот, не упал просто. Не упал, вышел сухим из воды. Это офигительное качество. Короче, мы с Олей так вдохновились йогой, что решили сделать аквагрим. Я какой-то из аватара. Как я хорош. Теперь Оля на очередь. На лбу что-нибудь будем, нет? Здесь будем что-нибудь? Ой, там пипец как красиво. Ты посмотри. Да, Оль. Ну а что, я помогал. Покруче, чем у тебя. 100%. Оцените, раз. Мы готовы. Поставь лайк, ё-моё. Скажи, поставь, они тебя будут слушать. Поставь лайк. Мы сейчас будем играть турнир
по баскетболу 3х3. У нас команда называется ВТФ, Векзе Surf или САП, Фролкина. Смотрите, драфтанули прекрасную нашу Олю, сделали аквагрим у Оли Сакура. Это она сама выбирала. Вот. А у меня просто панамка. Это Никитос Загдай, капитан нашей команды, у него панамка. Оля взяла себе фамилию Красильников. Вот так. Потому что, знаете почему? Потому что имба — это семья. Ну, что кричим, Никитос? Ну, как обычно, время обеда. Пора, кстати, уже. Друзья, получим удовольствие, подвигаем мяч, потеем, искупаемся потом на сапах. А пока время победа! Что тебе сказать? Это Wake the Force, ё-моё. Но только обновленный состав. Wake the Фролкина, Wake Sap and Фролкина. Я серф говорил. Серф. Давай, Монча, бах! Wave. I'm in it for keepsake. In the field with the cleat lace. Beat foot with the bare. Yeah, she bring that my way for the team play. For Pete's sake, I'm above average. I padded my stats. I gotta matter what he say. I'm the 2010 young LeBron James on the back. Получили удовольствие? Началось, да, Подвигались? да. Вид не заводись, это первая игра. Турнир длинный, потом сила на сапу должен оставить. Ты же все-таки сап фестиваль и йога для Оли. Поэтому получаем удовольствие, продолжаем, мы выигрываем. Блин, так круто, что Оля тебя так слушает хорошо. Время победы! Спайдермен, пошире ножки сделай. Вот, отлично, да. Оба. Вот так вот, и вот так вот. У тебя классно получается. Отлично, красавчик. Дави, вот, хорошо. Да? Давай, меняй руки. Опа! Получилось, давай, меняй руки. Меняй. Почти. Вот так, смотри. Держи тебя приз от клуба МБА. Будешь болеть за нас. Вот, приезжаешь в Москву, сразу набираешь и зову тебя на игру, хорошо? Ребят, мы вышли в плей-офф. Сейчас будет 2 полуфинала и потом финал за первое место. Никитос Загдай просто собирает подборы Дикембы, Мутомбы из мира журналистского спорта. Сказал какую-то херню, но вы меня поняли. Вот. Марик с Олей стабильны. Вот я опять поймал какашку. Вы что, ну возьмите себе тайм-аут тогда. Вот. Я нестабилен. Вперед, ВТФ. Сейчас у нас финал со сборной команды Мончегорска. Просто говоря, родина Евгения Валиева, да, против Виктора Павленко и его друзей. Вот так мы и помирились. Ну, ай. Ну, как договаривались в самом начале, пришли голодными, ушли победителями. Время! Спасибо команде, всей команде САП-фестиваля 2023. Время! Победы! Да, ребята, не туда вы приехали. Ждем вас в городе Мончегорске, столице 3х3 Мурманской области. Женя Валиев, да? Женя Валиев. Да, мы его звали. Да. Он должен был приехать, он сразу. Я его заберу в следующий раз. Виктор Павленко, пока 0 удачных попыток из 181.
Итак, Оля! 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 Так, ну это уже чувствуется профессионал. Нас ждет финал! Иван! На коленочки сразу переползай. Витя попал! Ушел от позора! Напряжение. Так, ну стоят уже как профессионалы. И несмотря на напряжение финала, даже... Официальный справедливый победитель! Иван становится чемпионом баскета или баскет-сапа, как хотите. Друзья, ну вы видели, как мы с Олей побросали сапов. Вот, классный контент получился. А сейчас мы всей своей большой командой будем кататься на сапах и чуть-чуть отдохнуть. Ребят, набираем 500. Приветики, вот он чемпион. Набираем 500 лайков и делаем большое интервью 24 часа с Олей Фролкиной. Это будет первая девчонка из МБА, из женской команды, с которой мы сделаем челленджи, плохие баскетбольные шутки. И проведем с ней день, да, обязательно. Посмотрим, как она без сестры живет, как тренируется, как завтракает, куда ходит гулять. Шикарно завтракать? Но мы с тобой, получается, нужно будет куда-то сходить. Оля Фролкина, Виктор Пи. Сейчас будет несколько моментов, как мы круто гуляли. Вот. Всем спасибо. Тебе самой понравилось? Да, я в таком восторге. Витя просто супер крутой человек, который помогал мне весь этот фестиваль. Так что сердечко. Че, вот так будем делать? Все, это для вас. Ставьте лайки, ё-моё. Ребят, вот такая банда. Пока еще не вся собралась. Сзади еще ребята плывут. Кайф. Спасибо, Никель. Спасибо, Норильский Никель. Фестиваль Северный ветер 2023. Мы это сделали. Скажешь что-нибудь? Фестиваль объявляется заплывшим. Это мы с тобой, брат. Мы заплывшие. Всем пока. Ребят, я все-таки упал. Это случилось в последнюю секунду моего